Валентинович, идите рядом, Валентиныч. Валентиныч! Идите сюда, Валентин. Вы же надолго не уходите. У нас пополнение уже здесь также. А, вы ну, что-то Личного состава. У нас тут весело, тоже побудьте с нами. всех принимаем. Да, вы все. По протоколу принимаем все. Так, чисельная перевага. 4 на 5. Ти раз 5. Гравцов. Маяк. 4. Увага. И это уже другое вылучение у команды Маяк. Сергей Русаков и Андрей Китаренко. теперь. 40 секунд еще остается в меньшинстве. Защищается, не пойму кто, Тирас, что ли, защищается в дырчатстве. Соловьев Александр, 20 секунд. Где китки, Тирас? Вообще, тут можно принимать уже экстренные меры и менять вратаря на полевого гробца, подсказываю Тиросу, чтобы они хоть что-то изменили ход этой игры поможет Андрей или нет. Посмотрим. <laughs> Поменять. Но потом Но сможет. Лучше откусить. результат это счет до табло. Да, да. И главное, тело железо начали, смотри. Ну хорошо. А сейчас вот это а потом. Сейчас все, убери снегу. И очевидно мачевая и все. 7 секунд, 6 Валентин, до выхода. Аккуратно, Андрей, клюшка не заденьте нас. Да, благодарю вас. И в полном складе команда. Посмотрим сейчас. Да, смена идет параллельно здесь. Хорошо. В полном складе маяк. Канадский Олег. Ох, как он! Вау! Вау! Ну, Олег! Да вообще, Это да. Классика. Вообще. Да ты что? Классика жанра 6-1. Это что-то. Вот так вот. Ну что, как? Канадский Олег. Автор шестой шайбы. Все пол команды И положил почти <laughs> пустые ворота так сложил. <laughs> и, вра Маск. и вратаря еще обвел, да. Сигнал, да, вот любитель...